и его друзья. Упс и Купс влюбились. Сюрприз. О, боже! Я не могу смотреть ни на кого, кроме тебя. Тебе принадлежат ключи от моего сердца. О, ты такой милый! Извини, но у этого парня плохой вкус. Наверное, он и правда любит эту девушку, раз говорит ей такие слова, Куп. Я проголодался. Правда, Куп? Но ты же совсем недавно ел, Куп. Погоди, что мы ели? Пицца, курицу, гамбургер, картошку фри, мороженое, пирожное, а еще целый торт. Но я все равно не наелся. Да ты прав, Куп. Может, еще поедим, Куп? Да, скорее бы. Да, босс! Ой, смотри, булочки. Думаешь, босс приготовил все это для нас, Куп? Положите на место. Но, босс, разве нам нельзя перекусить? Мы проголодались. Да, правда, Упс прав, босс. Может, поели бы с нами, Куп? Нет, это не простые булочки. В них подмешано приворотное зелье. Приворотное зелье? Если вы съедите булочку с приворотным зельем, то влюбитесь в первого, кто попадется вам на глаза. Я собираюсь угостить этими булочками жителей Гринита, чтобы внести хаос в их отношения. Простите, босс, но они такие аппетитные. Ну, босс, можно нам хотя бы попробовать? Это все, чего мы просим. Нет. Идите в город и раздайте каждому жителю по булочке. Ужасно хочется попробовать эти булочки. Давай откусим по кусочку. Давай. Ой, нет. Мы все съели до последней крошки. Что происходит? Я странно себя чувствую. Все стало похоже на чивок. Похоже, что у меня что-то с глазами. По-моему, Чиво сегодня очень хорошенько, тебе не кажется? И правда, Куп, нет никого красивее Чиво, Куп. Привет всем! Вы ни за что не догадаетесь, что я сегодня видела в лесу. Как интересно. Вы готовы? Я сегодня видела очень много прекраснейших цветов. А еще волшебных бабочек, которые порхали и собирали нектар с этих цветов. Это было так волшебно! И ты собрала всех, чтобы сообщить нам эту новость? Ну да, конечно. А еще я видела плоды. Красные, желтые, зеленые, синие, оранжевые, бордовые и даже лиловые. Я сорвала один и съела. Чиво, у тебя такой красивый голос. Какую пакость вы затеяли? Оставьте меня в покое. Пакость, Куп? Не говори так, Чиво. Мы пришли, потому что хотели увидеть тебя, Куп. Это тебе... И это тоже. Эй, ребята, я получила любовное письмо. Что? Ты серьезно? Кто дал тебе это письмо? Вот, смотрите. Дорогая Чивушка, мы ослеплены твоей красотой и грацией. Куда бы мы ни кинули взгляд, мы видим только тебя. Мы надеемся, что ты больше не будешь бояться двух крокодильчиков. Клянемся луной и звездами, что наша любовь никогда не угаснет, Куп. Ненавижу слюнявые письма вроде этого. Вы и правда думаете, что Упс и Купс влюбились в Чиву? Тут что-то не так. Да, очень странно. Эти двое должны были влюбиться в меня, а не в Чиву. Дело не в этом, Пами. Уж больно подозрительное письмо они прислали. Мы не знаем, что эта парочка задумала на сей раз. Они опасны. Может, я и правда им нравлюсь? Все может быть, верно? А проверим, насколько искренни их чувства к Чиву. Ну как? Эти цветы бледнеют в сравнении с тобой. Пожалуйста, прими это в знак моей любви, Куп. Ой, спасибо. Вы, должно быть, любите меня по-настоящему. Конечно. Думаете, что мы вам верим? Но мне правда нравится Чиву. А мне она не просто нравится. Я ее люблю, Куп.
Вот видите, их чувства ко мне так же реальны, как и эти цветы, Чиу. И все равно я не доверяю этим громилам. Вы должны доказать свою любовь к ней, пройдя серию испытаний. Что? Что? Испытаний? Итак, парни, если вы меня любите, заберитесь на дерево и сорвите для меня прелестный цветок. Конечно. Я ни за что не проиграю. Чего я сорвался? Скоро я буду рядом с тобой, Куп. Вот чего это тебе. Спасибо, Упс, но твоя одежда. Вот второе испытание. Говорите правду, нравится ли вам что-нибудь еще так же, как Чиву? Надо подумать, что нам еще нравится. Еда, Куп, мы любим Чиву так же сильно, как и еду, Куп. Правда? Хорошо, подождите. Стойте! Почему? В чем дело, Куп? Представьте, что сегодня ваш последний день, и вам нужно выбрать между едой и любимой Чиву. Скажите, что вы предпочтете? Разумеется, я выбрал бы Чиву. Я тоже. Вы абсолютно уверены? То есть я могу съесть все это одна? Конечно! Когда Чиву ест, она становится еще красивее. Как будто мы видим за столом ангелочка. Что? Мальчики, скажите, вы тоже считаете, что она ест красиво? Чиву, ты, наверное, хочешь пить. Вот, выпей. Спасибо, Упс. Чиву, вот, попей еще, Куп. Вам придется пройти еще одно испытание, чтобы доказать свою любовь к Чиву. Вы меня хорошо поняли? Что это за испытание? Вы оба хотите всегда быть рядом с Чиву? Конечно, хотим. Тогда вы должны подписать этот контракт. Зачем контракт? Если вы действительно любите Чиву, вы должны уйти от большого босса и прекратить делать гадости. А теперь скажите, вы готовы на это? Сможете бросить большого босса и жить с нами здесь? Ребята, давайте жить все вместе. Не вопрос, с радостью это сделаю. Я тоже, Куп. Пойду собирать вещички. Я тоже, Куп. Мысль о том, что я буду рядом с Чиву, делает меня счастливым. Честно говоря, я никогда в жизни не был так счастлив, Куп. Минутку, ответьте на один вопрос. На какой вопрос? Почему вам понравилось Чиву, а? Вам разве не кажется, что я красивее, чем она? Нет, Чиву определенно красивее, Куп. Ты прав. Оп. Ладно, почему тогда она вам нравится? Во-первых, Чиву к лицу ее шляпка, Куп. А еще она хорошо говорит, Куп. Не говоря о том, что она очень грациозно бегает. А когда она ест, она становится еще красивее. Но нам мне нравится мне абсолютно все. Серьезно? Так вот, значит, что этим парням нравится. Куда это вы собрались? Мы хотим уйти отсюда и жить вместе с нашей любимой Чиву и ее друзьями на Гринити. Что, жить на Гринити? Вы любите Чиву? С каких это пор вы ее любите? Честно говоря, я не знаю. А я знаю. Это началось после того, как мы съели булочки в виде сердечек. Дурни, я же вам велел не есть эти булочки. Я приготовил для вас прощальный ужин. Поедим вместе в последний раз. Но Чиву и ее друзья нас ждут. Вы не понимаете, я приготовил ваше любимое блюдо. Ладно, перекусим на дорожку. Это было вкусно. Объедение. Но теперь меня клонит в сон. И меня тоже, Куп.
Они забудут Чиву, как только проснутся, потому что я подмешал в еду отворотное зелье. Хватит с нами заигрывать, Куб! А, но вы же сами говорили, что любите меня! Что? Не может быть! О, что происходит? Мы говорили, что любим Чиву, о чем мы только думали! Я знаю, Куб, если бы не отворотное зелье, мы бы сейчас жили с Чивой и ее друзьями. От одной мысли об этом меня бросает в дрожь! Куб! Не хочу больше об этом думать! Эй, ребята! Эй, привет! Эй, что это с ней? Постойте! Ну нет, она ведет себя как Чиву! Разве я не красивее Чиву?